Вы готовы к приключениям? Елки-палки. Лес густой. Ух ты, как классно. Ой! Только ты не вздумай их есть. Да, хвост был, я видела. Ты куда собрался ехать? Кость, ты куда собрался ехать? Я не знаю, что ты снимаешь. Я в лес. В лес? По грибы? По клещи. По клещи. Что, я не знаю. Хорошо, я не буду тебя снимать. Я буду снимать себя. Я еду по грибы. Вы по клещи, а я по грибы. Ну вы же сказали, что клещей уже нет. Нету их давно уже, они уже уехали в Турцию. Они в Все, Турции. Да? там скидки уже такие, что сумасшедшие. По Все скидкам клещи в уже Турции. там, Все с вами ясно. Но это ж не лес, это какая-то лесополоса. Посадка такая. Посадка. Не в лес, Костя, в Километр посадку. на полтора. Откуда в Одессе лес? Ты что? Почти весь поселок без света, да? Светофоры все обесточены. Бардак на дороге. Это выходной это день. Ни воды, ни света. Кошмар. Да, там мы смотрели. Прелести. Я включил свет, а его там нет. Ты включил свет, а его там нет. И телевизор не работает. И компьютер не включишь. Хотел включить свет, опа, а его нет. Опа! Впереди Впереди копы. Сосновый берег. Фонтанка. Вот сюда мы заворачиваем. А мы здесь будем машину оставлять, да? Да, там не заедешь. Мгм. Должна быть дорога. вот там. Ага, все. Что, мы прям тут ее бросим, машину? Без присмотра? Там дальше уже не Что тут поедешь. за объект Вон тот такой? лес, видишь, я говорил? Вон тот лес? Да. Это вдоль моря тянется. Мам, вон. приблизь, там какая-то Там таблички машины две. стоят уже, Ну видишь? там написано, мы сейчас посмотрим. Стоят машины? Да, ну тут можно с этой стороны переставить. Ну, Туда поставь солнце здесь, будет, да. И мы, она тут останется. Вы готовы к приключениям? Все, паркуемся. Тут вообще, видишь, что творится? Какой-то лес? Шелковица? Да что, может, ну а вы лестницу с собой не взяли? Ну как вы так вот, без лестницы? Это, короче говоря, представляете, это ландшафтный заказник местного значения. Так это Лузановский лес? Так а где Лузановка, а где этот лес? Шелковица, ребята, вон сколько. Но она какая-то мелкая, Сереж. Лес? А мне интересно тут... А сколько тут масок валяется и всякого мусора, как всегда. Никто не убирает. Нужно. Лес, лес. Я же говорю, Видишь, тут машинами не проедешь, там, видно, есть такая дорожка, на велосипедах ездил. Я вчера когда ездил, На велике, да. на великах ездил. куда пойдем? Куда пойдем, Вот это выбирайте. в море, вот это можно сюда, вот это в сторону Соснового берега. Так а куда нам лучше? Можно Как так, потом назад Сосновому вернемся. берегу. К Сосновому берегу? Ну пошли. Так, по лесу. Пойдемте погуляем по лесу. Мне интересно. Это ж типа и не лес совсем. Но птички поют. Прикольно. Птички поют. Солнце, я только ищи, папа же говорил, что не берут. Да нету тут никаких клещей, Костя. Так. Уже не сезон. А ты здоров? Тем более мы одели вот все клещи, которые будут на меня прыгать, они будут по шляпке падать на пол. Костя решил поздороваться. Лес. Мы сейчас немножко пройдем туда вперед. Упремся в забор, папа сказал. Там жилой комплекс, Сосновый берег. Туда не пройдешь. И потом мы спустимся вдоль забора к морю. Вот так тут вроде тогда прикольно. Чаще такая, да? Надо сюда приезжать. Тропинка идет. Протоптал народ тропинку. Тебе нравится? Такая вот полянка там. Жарят там, наверное, шашлычки. Но сейчас вообще запрещено в лесу что-то жарить, разводить костры.
Ну вот тут такая небольшая поляночка. Так, все, догоняю своих пацанов, то еще заблужусь и не буду знать, куда идти. Ой, кустики, пробираюсь. Вообще прикольно, ребят. Такой вот выходной день у нас получился. Так, а где ребята мои? О, я иду. А то еще потеряюсь. Ну, конечно, это насаждение. Все время, когда посадили. Да. Ну, тут может быть ежики. Ежики, Ну да. вот один, я вижу уже одного. Один ежик. Это ты, Костя. Мы тебя ежиком называем. Это не ежик. Пошли дальше. Ежики ночью ходят, они же хищники. По дорожке. Долго-долго по тропинке. Прыгать, бегать и скакать. Можно. Там на дорожке Можно в Африку попасть. были такие. Он был утром, и у него были такие. Ты смотри, пенечки, чтобы ты не упал. Я на них не поставил. Кого ты видел утром? Ежика? Он утром шел, когда мы видели. Так что на дорожке у него были просто головы Ежики закрыты. сейчас тоже в город Типа он во потянули. сне ходил. Ежики Там в похавать есть, что ли? Ежики в город потянули, точно что. Интересный куст. Смотри, как он цветет, да? Смотрите. Гусеницы, походу, были. Это что за... Ну такой вот куст. Одесская область начинает. Костя, ты меня просто... А смотрите, заросли все больше и больше. Ага, ветки. Ну это сухостой, видишь? Тут надо прорежать все. Интересно, где уже тут море? Море? Море там, с той стороны, вот там Какой море. интересный, Море справа. такой интересный запах. Запах вкусный, потому что здесь растения разные растут. Тут очень вкусно пахнет. Птички поют, бабочки летают. Что там тоже вымазалось? Стой. Вымазалась? Где я вымазалась? Клещ такой А, да ничего страшного. Клещ, ты чё? Да. Огромный такой, тот я запухнул. Все. У нас, кстати, энцефалитных клещей здесь вроде как нет. Но все равно назначают лечение. Если с тебя клеща сняли, все равно антибиотики назначают. И ты его тащишь в лабораторию для опытов этого клеща, в баночке везешь. И платишь еще за это платишь деньги. Прям прижимает это. Там дальше будет сосновый бор. Сосновый бор будет? Да. Все, вот я хочу подышать хвоей. Упала, Костя, смотри, как из дерева и преграждает путь. Но может так вот когда-то и на голову упасть, но там чуть-чуть только держится. Начинается цивилизация, дорога. Да, рано. Можно дальше. Ну а как нам лучше пойти? Пошли этот самый... Сосновый бор, да? Сосновый бор будет справа, направо надо. По-моему, направо. Ну он возле воды, возле Ну, да, моря. но мы до воды не спустимся, там все Ну перекрыто. понятно, там перекрыто все. Да. Конечно, интересно. Мы возвращаемся обратно, потому что мы не в ту сторону пошли. Наш навигатор нас подвел. Пошли не в ту сторону. В общем, ребята, кому дома не сидится? Нам. Дома. Мы тут погуляем под сосенками. Какие они уже старые, такие древние сосны. Надо было перерыть, а надо зарыть. Как древние, может быть им... Но они просто быстрее растут. Ну. Чувствуете запах? Ой, можжевельником, да? Елками. Ой, класс. Ого, сколько тут не Надо пересчитать. шляпа тоже. А где твоя шляпа? Не, у тебя в сумке, на. Костя, на, попей. Костя, попей водички. Класс. Могу я взять мышь? Шишку? Да тут что шишки? Тут Сумки остатки можешь от себе шишек. одну взять. Но ты и- можешь поискать. понести, Вон да, они, вот. смотри, вон Зеленые, валяются. какие хочешь. Вон, беги. Эта дорога прям выйдет туда, где мы зашли. Ну, А, так давай. мы тут сейчас погуляем. Да, мы пошли сюда, вот так вот. Класс. Вот я люблю, когда сосенки, когда елки, елки-палки, лес густой. Тут шишек много, Кость, собирай. Я красивые шишки собираю. Ух ты, классные. А тут белочки водятся? Ну, конечно, тут куча шишек. Белочки же едят шишки. Как они не могут? Наши белочки едят орешки. Из нашего парка, да? А мне кажется, что им тут нечего кушать. Они же, да? Там их кормят, в принципе, они привыкли. Они привыкли, там есть то, что их подкармливают. А, шишки, Костя, ты все не унесешь. Зачем тебе столько шишек, Костя?
Это очень много шишек. Белочкам устроить обед. А что там они будут? Вот ты подумай, что там вот в этих шишках они будут есть. Они Э, же говорили И по что, книгам, них не- что они едят шишки. Ну, в шишках должны быть орешки. Да. А тут нету никаких Ну, орешков. в книгах говорят, что белочки едят. В умных книгах говорят, что едят белочки шишки. Шишки они есть не будут однозначно. Они едят орешки, Костюш. Да хватит набирать столько. Костя, глаза загорелись. Все, заберу. Надо прицеп прямо, Костя, подогнать, чтобы ты шишки сложил. Корягу вижу. Там можно присесть и посидеть. Костя, идем. Я нашла лавочку, ребят. А тут солнце. Тут солнце. Тут жарко. Садись, посиди 2 минутки. Вот сюда, в тенечек садись. Ну-ка. О, все, Ладно. передыхай. Компота хочешь с булочкой? Нет? Ну отдыхай. Да, тут удобно, мама, попробуй. Да я не хочу на солнце там сидеть. Но я так сяду. Все, вытягиваю ноги. Ой, какой запах. Боже мой. Такой запах, Сережа, обалденный. Это я, да, я белочка с телефоном, да. Белочка, девочка с телефоном. Боже, ребята, какая красота. Поют птицы, пахнет хвоей. Просто супер. Смотрите, среди сосен растут дубочки. Класс. Все, иду дальше. Отдохнула, иду дальше. Ну, здесь просто великолепно. Я вижу, вы тоже нашли пенечек, да? Привал. Находились, устали. Нужно посидеть. Какой-то кустик мы увидели красивый. Ребята говорят, пойди сними. А, это какие-то вот эти ягоды. Ну, я не знаю. Ребята, что это за ягоды? Это какие... Ну, это дикие ягоды, да. Но как они красиво смотрятся. М-м-м. Листики блестят. Это красивый кустик такой. Классный. А здесь так хорошо, травка. О, Кость, здесь тоже? Только ты не вздумай их есть. Нет, смотри. Какие-то кустики. Ну, смотри, они красные с зеленым. Да, это Такие синие, мама. красивый фиолетовый. Я собираю шишки. Слышишь, как кто-то чирикает, какая-то птичка. Зону отдыха нашли. Я туда побежала отдыхать. Беги, беги. Зона отдыха. Зона отдыха — это хорошо в походе. Привал. Там смотри, только не испачкайся. Ты видишь, там костер полили. Селся. Попа вся черная. Там же дорога скоро. Дорога там где тоже? Ну да, уже слышно машину. Что ты мне принес? Цветочки. Давай. Спасибо. Ой, красота. Обожаю желтый цвет. Спасибо, Это Костюша. специально для тебя. Спасибо. Мне нравятся эти пушистые кустики, да, Кость? Да. О, ну, Смотри, вот как мы они туда насажены. Шли, потом куда-то заворачиваем. Ну вы завернули и пришли к нам. Ткнулись вот на такой забор, который не перелезешь. И Куда? все. Это заход. Нету пути. Сейчас будем возвращаться. Так шуганулся, мы аж испугались. Вон там бегает по кустам. Это змея, да? Да, хвост был, я видела. Ой, ну его в баню. Ну это змея какая-то или ящерица, я не знаю. Фу, фу. Я испугалась. Что это? Ну похоже на... Так это смородина вот это. Или нет, нет, а я не знаю, что это. Лист как у смородины. Кто знает, ребята, что это такое? Это хвостик. Это какая-то ягода. Ну лист похож как у смородины. Да.
Но это не смородина. Я не знаю, что это. Это пшеница. Какая-то ягода. Не знаю, что это. Тут упала большая сосна. Ну и что она тут упала? Давно упала уже она. Будете по ней ходить? Да, просто будешь ходить. Ну давай. По за руку держишь, да. Только чтобы она вообще не упала. Окончательно. А что она упадет? Она хорошо. Сколько лет? Какая табличка есть. Видите? При пожаре звоните. И телефоны. Красота. Мы уже нагулялись. Вон люди. Ну сейчас мы поедем домой уже. Люди с палаточкой разбили лагерь и отдыхают на выходных. Да, надо. С палаточкой тут будет здорово. Ой, а под ногами, знаете, прям проваливается нога. Там иголки, слой иголок. Сосняки здорово. А вот там какой-то, кстати, ребята, висит державный знак. Сейчас пойдем прочитаем, что там написано. Сейчас мы прочитаем, что на табличке написано. Ты видишь? Да. Что-что? Ой, а тут смотри, какая яма. Это что, пожар не перекинулся, может, или для чего? Это что, пожар не перекинулся? Территория государственного заказника Лузановский лес. Охраняется Ага. государством. Разведение огня строго запрещено. Вот, никаких шашлыков. Ну, нет, тут опасно, потому что сосна, она Конечно, вспыхнет. она же вспыхнет и все. Полетела какая-то хрень. У вас там что, привал? Место для палатки, вы говорите? Место для привала. А, смотри, как трава поле. Ух ты, как классно. Ой, это Я яма. сказал, ямка это сама. Ты прям Ты не говорила ямка. Костя только что говорил, Костя ямка. говорил, что там ямка? Да. А что я не услышала? А что ты говоришь? А если бы я ногу сломала? Слава тут в том доме. А кто это такую яму тут вырыл? На это дерево. Для поставили. колодца подходит. Капец. Для Но колодца. зато я уселась. Ой. Мы в эту яму повставляем палок. Давай еще тащи, чтобы никто не споткнулся, как мы споткнулись. Правильно? Давай еще тащи палки. Вот большие, да. И человек, который будет идти, он увидит, что там торчат палки. И будет предупрежден. Это, Костя, смола. Смола, да. Видишь, какая она? Янтарная смола. Янтарная смола. Ты что, конечно? Не янтарная, а какая она? Ну, это Это смола с сосны, да. О, она Смола. растаяла на Да. этом, на солнце. Это И смола блестит. Красота здесь выросла. Одинокая. Класс. Розовенький, розовенький, нежненький. Для девочек. Устали. Все, едем домой на обед. Что-то не могу пристегнуться. Ну давай, пробуй, пристегивай. А подкрыл нам окошко. Открывать не будет. Очень жарко. Сейчас проверим, да. Будем сейчас проветриваться. Мокрое всё. Мам, помоги мне. Сейчас помогу. Ну да, если регулярно получается. Так вот и готовим сегодня. Так что свет неизвестно, когда будет у нас. Ну, хоть, ну, говорю, свет неизвестно, когда будет. Ну, хотя бы вода пошла, это уже хорошо. Хотя напор маленький сильный. Ну, ничего. Да. Сейчас салатика приготовим. Да, что-то непонятно с этим всем делом.